Вітаю на п'ятому спецвипуск проекту Бізнес час мене звати Тамара Мішина. Державна продовольча зернова компанія за п'ять років свого існування встигла стати і найкращим гравцем вітчизняного зернового ринку і запам'яталася гучними корупційними скандалами. Про це сьогодні говоримо із нашим гостем, виконуючим обов'язки голови правління корпорації Борисом Приходьком. Пане Борисе, мої вітання. Скажіть, як змінилася е, взагалі компанія за свої п'ять років існування, і як змінився вітчизняний ринок зерна? Украинский рынок зерна заменился в положительном направлении. Мы стали больше экспортировать, потенциал украинского экспорта стал выше. Соответственно, эти же процессы происходили в ДПЗКО. ДПЗКО менялось, и на сегодняшний день мы стараемся быть конкурентоспособными на рынке и предлагать хороший сервис для покупателей нашего зерна за рубежом. Каким зерном торгует Украина и как изменились показатели за пять лет? В основном это пшеница, это кукуруза, это продукт переработки подсолнечника, подсолнечное масло, соя, это аграрное сырье. На вашу думку, что не следует переходить от экспорта агросуровины уже до торговли продуктами агропереработки? Конечно, глобально это абсолютно хорошая идея, поскольку в данной ситуации мы будем часть добавочной стоимости оставлять в Украине, это гораздо более выгоднее, чем торговля аграрным сырьем. Но мы должны понимать, что это очень нишевые рынки, и каждое государство с точки зрения импорта защищает свои рынки от импорта конечного продукта переработки, поскольку оно заинтересовано не только продовольственной безопасности, но и обеспечение рабочими местами своих граждан. И в этой ситуации им нужно предоставлять им работу, а это значит, что они должны разрушать пшеницу, производить вернее, вырабатывать из пшеницы муку, печь хлеб, а не импортировать хлеб. Яким прогнозуете урожай зерновых на 2015 год? Я думаю, что в этом году урожай будет не намного ниже, чем в прошлом году. Я думаю, что мы выйдем на показатели порядка 62-63 миллионов тонн. Сейчас идет активная уборка кукурузы, полагая, что кукурузы будут в районе 24 миллионов тонн. То есть будет достаточное количество зерна для того, чтобы удовлетворить и внутренние потребности и в достаточной мере отэкспортировать его. За приділу України получить валютну виручку і таким образом укріпіть курс грівни по до долару. Пане Борисовіт фермерів іноді доводиться чути, що зернотрейдери готові вивести все зерно за межі України, не залишивши нічого на внутрішньому ринку. Я думаю, що фермери повинні радуватися, що в Україні присутні 20 найбільш... конкурентных торговых домов, и они способствуют тому, что украинское зерно вывозится за пределы, поскольку излишки очень большие, и они обеспечивают ликвидный спрос на это зерно. Поэтому высокая цена на украинское зерно, которое адекватно мировой цене, это следствие того, что идет конкуренция за рарное сырье внутри Украины, в том числе со стороны компаний, которые дистрибируют его по всему миру. А все ж таки, как что до внутреннего рынка зерна, что с нам остается? Да, конечно, безусловно. Проблем не бывает абсолютно точно. Насколько для украинского зерна конъюнктура рынков? К сожалению, сегодня цена на мировых рынках достаточно низкая. Это следствие профицита. Во всех странах основных производителей зерна очень хорошие погодные условия были, поэтому два с половиной года, как мы имеем негативные, не то что негативные, а не совсем хорошие цены для фермеров. С какими странами света сегодня торгует Украина? И на какие рынки, кроме китайского, вы планируете выйти в ближайшем часу? Это наши соседи, Европа, Север Африки, Китай, Корея, Япония. То есть те рынки, которые являются нетоимпортерами нашего аграрного света. Наша задача торговать спокойно, надежно. И при этом задача Каргил и Удревс как раз делать дистрибуцию украинского зерна по всему миру. Я хочу до китайского контракту. Про какие обсяги идет взагалі? Мы планируем выйти на объем торговли порядка 5 миллионов тонн. Я думаю, что это под силу корпорации ДПЗК. Есть у нас маленькая бутылочная выруска, она связана с возможностью по перевалке зерна через наши собственные портовые терминалы. Пане Борис, не можу не запитати, колишнє керівництво е, державної продовольчої зернової корпорації завдало своїми корупційними діями завдало державі збитків на 130 мільйонів. На вашу думку, як це сталося і що робиться для того вам безпосередньо, щоб це не повторилося в наступних роках. А, на сьогоднішній день ми запретили в рамках корпорації, корпорації торгувати з офшорними компаніями, ми ведемо бізнес тільки з первокласними компаніями, і для нас фінансові ризики мінімальні, На Навесні в одному з інтерв'ю ви казали про те, що є сенс приватизації корпорації. Як до цього ставитися сьогодні, і які плани. Я думаю, що така корпорація має бути приватизована, поскольку, в будь-якому випадку, частна компанія вона більш ефективна, ніж міста. Дякую, очікуєте, коли буде приватизація компанії? Ну, є несколько технічних питань, зв'язаних з цим. але мені б хотілося, щоб це було як можна швидше. Пане Борисе, мені залишається вам подякувати за сьогоднішню розмову. І я нагадаю, що сьогодні нашим гостем був виконуючий обов'язки голови правління корпорації державної продовольчої зернової компанії Борис Приходько. На цьому ставимо і Прощаюся з вами на все добре.